Сегодня Леончик решил взять на себя очень важную миссию – не охранять дом и даже не гонять других котов. Сегодня он главный инспектор по чистоте тарелок. Стоило мне только отвернуться, как этот серый гурман уже оказался на столе. Нос в тарелку, хвост трубой, и начинается самая ответственная работа. Леончик тщательно проверяет, не осталось ли где-нибудь кусочка рагу или хотя бы маленькой капельки соуса. Он лижет тарелку так старательно, будто от этого зависит судьба всей кухни, а потом поднимает глаза с таким видом, словно говорит: ну все, я старался, теперь можно и добавить. Вот такой у нас дома самый милый и самый пушистый специалист по чистым тарелкам.